Мы начинаем с нанесения тональной основы йогуртовый микс на чистую увлажненную кожу. Подбери оттенок, максимально похожий на твой цвет кожи. Протестируй цвет на нижней части щеки. Неплохо иметь два оттенка тональной основы в косметичке. Один из них для летнего, а второй для зимнего тона кожи. Эти оттенки можно смешать, чтобы получить идеальный оттенок, который ты можешь использовать в течение всего года. Мы смешиваем ванильные и медовые оттенки для кайлы. Ты можешь наносить основу при помощи мягкого спонжа, кисти или пальцами, как тебе удобней. Мне нравится наносить средства руками. Тепло рук помогает тональной основе лучше ложиться на кожу всегда наноси тональное средство, начиная с верхней части лица по направлению вниз и от центра лица к краям. Не наноси слишком много средства. Лучше всего наносить тональную основу понемногу на разные участки лица, а потом добавить еще на те участки, где тон недостаточно выровнялся. Работай кончиками пальцев очень аккуратно, не забудь нанести немного тональной основы на веки, это необходимо не только для равномерного тона, но и для того, чтобы макияж глаз дольше держался. Не забудь нанести и растушевать тональную основу под подбородком и возле линии волос. Для лучшего выравнивания цвета кожи в труднодоступных местах используй спонж Верими. Так как у него очень удобный квадратный краешек, ты можешь нанести средство прямо под нижней линией ресниц, а также в пазухах по бокам носа. Теперь тебе понадобится корректор. Это корректор Click Kit, золотой оттенок. Он идеально подходит для маскировки темных кругов под глазами. Сотри излишки средства с аппликатора. Тебе понадобится совсем чуть-чуть. Точечными движениями нанеси корректор на область вокруг глаз в форме буквы «В» и распредели его легкими движениями пальцев. Это стеккорректор «Палочка-выручалочка». Он хорошо ложится на кожу и поэтому отлично скрывает все недостатки. Мы используем его для выравнивания тона кожи в пазухах по бокам носа Кайлы, наносим совсем чуть-чуть средства и распределяем его пальцами. Хорошо, теперь немного пудры. Мы используем матирующую компактную пудру лучшая подруга. Она выпускается в двух оттенках и с аппликатором, который удобен в использовании. Для более незаметного нанесения мы используем кисть для румян Vремми. Возьми кистью немного пудры, стряхни излишки, затем аккуратно нанеси пудру на все лицо, начиная от центра к краям лица. Пудра лучшая подруга матирует кожу и помогает макияжу оставаться свежим в течение всего дня. Наноси пудру в небольших количествах, чтобы кожа выглядела естественно. Мы завершаем наш макияж, используя увлажняющий тональный гель для лица «Свежий персик». Он придаст скулам выразительности. Выдави немного средства на руки и наноси его на верхнюю часть скул точечными движениями. Продолжай аккуратно похлопывать кожу, пока средство не впитается. Готово. Естественный, безупречный тон лица. Больше советов и подсказок по нанесению макияжа, а также весь продуктовый ряд Вареми, ты можешь найти в разделе Вареми на сайте Арифлейм или на нашей страничке в Facebook. Это продукты, которые мы использовали в мастер-классе.